Так, ну друзі, оце рибалочка прийшла до завершення. Ось хочу показати результат цієї рибалочки. Ось такі батончики. <рес> Це капісно. <не. рес> Точно. Та ти шо, блін? Адреналін підскочив, ну. Диви. Груба риба, так. Да. Это толстолобик. Днестровый толстолобик. Малек толстолобика. <реш> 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 да, неплохо, неплохо, конечно. Блин, такая пауза. Да это была рыба. Наконец-то, наконец-то. А то я уже начал в СОБе сомневаться. Повторить обязательно. зараз кидаем в точку обратно. Быстро наживляем кукурузку на гачок. Ой, маслаем туда в точку. Да, и пробуем злой требу. Ну, ну, железно 300... Блин, треба дома их хороший. конечно, рыбка, конечно, путева. Я ей просто цей палкой даже должны... не Да ты шо? Да уж, да уж. Ну, железных трестов, наверное, на ней обеешь. Вот такая, ребята, клюе верховодка на Днестровском водосховище. Ай, красоня. Мороз, мороз. Нам пофиг мороз. я все на камеру работаю, ребят. Поняли, да? Не, ну, конечно, сопротивляется вообще, я кажу, вообще, блин. Ты там есть сейчас, знаешь, кто что... Ну, реально, ну, очень хорошая рыба. Блин, кайфово. Сразу адреналин еще. Сразу не холодно. Кстати, на дворе минусовая температура. Не, ну и свободно можно назвать батончиком. Батончик. Пузата, капец. Да, такая мадам залетела, короче. До нас на пир. Так, друзья, вот это... Рибалочка прийшла до завершення. Ось хочу показати результат цієї рибалочки. Ось такі батончики. фані Клюють. Доволі Конечно, класні, По грам 300-250. Ну, кому як на глаз падає холодно, все позамерзало, ось дивіться. Всім пока Щось до гори ногами знімає, а що догори ногами? Что-то она замерзла тоже. <laughs> Эй, мала,